После встречи Алиева и Пашиняна с участием Шарля Мишеля в Брюсселе армянская элита оказалась между молотом и наковальней из-за своей ущербной внешней политики и желания усидеть сразу на нескольких стульев. Законный документальный союзник Армении, а по сути ее хозяин и властелин Россия, требует отчета с Пашиняна об итогах брюссельских переговоров. Мол, союзник, давай выкладывай, что там обсудил с моими геополитическими противниками, с руководством ЕС. Чтобы объяснить кремлевским китам ситуацию, Пашинян отправил в Москву главу МИД Арарата Мирзояна. 5 сентября министр иностранных дел Армении Арарат Мирзоян отбудет с рабочим визитом в Москву, где встретится со своим коллегой, министром иностранных дел РФ Сергеем Лавровым. В ходе встречи будут обсуждены вопросы, касающиеся региональной безопасности и стабильности, а также армяно-российских союзнических отношений. На фоне новостей о визите Мирзояна в Москву распространилась информация о том, что глава Минобороны Армении уже отправился в США. Возглавляемая министром обороны Армении делегация 5 сентября с рабочим визитом отправилась в США, сообщает пресс-служба Минобороны Армении. Напомним, что недовольные процессами, идущими на Южном Кавказе, за последнюю неделю США предприняли ряд нестандартных, я бы сказал даже противоречащих основной стратегии Вашингтона в нашем регионе шагов, так как американцы, обиженные на Азербайджан и Турцию, в том числе и ИС, за фактического распада Минской группы ОБС и по Карабаху после 44-дневной войны, назло Баку и Анкаре, пригласили представителей армянских сепаратистов Бабаяна в Вашингтон для участия в слушаниях Конгресса, инициированного проармянскими конгрессменами американского парламента. Официальный Баку, в свою очередь, в отличие от Еревана, продолжает свою независимую политику и выстраивает отношения со всеми странами, как региональными, так и заокеанскими, на равных условиях и правах, на основе взаимной выгоды. А такой провокационный шаг Вашингтона наносит урон имиджу американского государства и еще раз доказывает факт, что насколько бы громче не орали с высоких трибун этой страны о демократии, становится известно, что демократические ценности и права человека нужны американским политикам как орудие для оказания давления на своих конкурентов, иначе не выдали бы визу обыкновенному сепаратисту и пресс-секретарю террористов, которые в течение 30 лет терроризировали, разрушали оккупированные азербайджанские территории и нарушили права целого 1 миллиона азербайджанских беженцев, вынужденных переселенцев. Вот истинное лицо американских демократов-империалистов.